Дорогие зрители, сегодня я для вас зачитаю фрагмент из статей астинского публициста Ахмеда Цаликова. У меня в руках вот его эта книжка, очень хороший сборник. А потом уже объясню, зачем я это зачитываю. В своей статье о кавказских разбойниках Ахмед Цаликов публикует фрагменты из газеты «Терек» от марта 1910 года. Сейчас этот фрагмент мы прочитаем. Это воспоминания одного из чиновников, который имел счастье в буквальном смысле познакомиться с неким разбойником Алдатовым. Лет 20 назад, рассказывает этот администратор, в тюрьме под строжайшим присмотром содержался осетин Алдатов. Он был посажен за разбой на военно-грузинской дороге и приговорен к смертной казни, и в то время, о котором я говорю, ожидал ответа на просьбу о даровании жизни. Стройный, типичный горский красавец лет 25, Алдатов совершенно не производил впечатления разбойника. Учился он во Владикавказе в какой-то русской школе и поэтому говорил хорошо по-русски. Это дало нам возможность беседовать. Беседы эти велись, конечно, через окно в его одиночную камеру. На мои вопросы Алдатов сперва отвечал неохотно, уклончиво, видимо, не желая удовлетворять моего любопытства, но, заметив потом мое искреннее сочувствие, сделался откровенным. Передать все, что говорил Алдатов, не представляется возможным, но суть та, что он сделался жертвой несправедливости. От меня, говорил он, отняли самым несправедливым образом все, что для меня было мило и дорого. Отняли любимое существо, отняли средства к жизни, отняли имя. Я старался самым законным путем выйти из этого положения, в какое поставила меня судьба. Но все мои старания ни к чему не привели. Тогда, озверев, я порвал всякую связь с обществом и начал ему мстить. Мстить жестко, без удержу, без размышления. Чаду только зверства я находил забвение своему горю. Иногда я на мгновение приходил в себя. Я осознавал тогда, что совершаю что-то ужасное, несправедливое, но не было человека, который поддержал бы меня, а у самого не хватало сил. Моим увлечением люди пользовались для своих корыстных целей. Я это видел, но остановиться не мог. О тюрьме и той позорной смерти, которая мне предстоит, я никогда не думал. Все это произошло случайно, на самоубийство же я не решился. К смерти я готов и не боюсь ее, но если мне будет дарована жизнь, то я даю слово, что, избежав каторги, крови больше не увижу. Дальше уже чиновник, который передает нам слова Алдатова, уже рассказывает свои мысли, делится своими мыслями. Среди этих разговоров я заметил, что Алдатов чувствует какую-то боль. Оказалось, от скверного воздуха в камере у него болела голова. Прогулки Алдатову были воспрещены. Очевидно, это была предосторожность ввиду исключительного положения заключенного. Не место описывать то душевное настроение, которое я лично испытывал в то время. Скажу только, что я предложил заключенному прогулку под своим личным наблюдением. Алдатов изумленно смотрел на меня, но когда щелкнул замок и отворилась дверь, он молча заплакал. Показались слезы и у меня. Подав друг другу руки, мы гуляли с ним до рассвета. Прогулки эти мы совершали еще несколько раз, когда я бывал на карауле. Одноэтажное, низенькое здание тюрьмы и всего трехаршинная ограда при силе и ловкости Алдатова не могли бы служить ему препятствием для побега, если бы он захотел использовать мое доверие к нему. В его положении ему не могло быть страшным и находящееся при мне оружие. Однако Алдатов никаких попыток к побегу не сделал потому, что оставался человеком, способным оценить доброе к нему расположение. Приди, значит, поддержка раньше, своевременно, жизнь бы была бы спасена. Почему же чиновник сделал такой вывод о том, что если бы Алдатову пришла помощь раньше в его проблемах, то он бы не стал бы злостным преступником? Он приходит к такому выводу, исходя из той порядочности, которую Алдатов проявил. То есть человека должны скоро казнить. Он ждет результата его прошения помилований, но, скорее всего, учитывая практику Тулет, о которой, кстати, писал и Коста, и Ахмед Цаликов, и другие астинские публицисты, чаще всего людей просто казнили. В нюансах никто не разбирался. Человек, находясь в тюрьме, понимает, что высок риск того, что его казнят. Надзиратель, де-факто надзиратель, чиновник, пускает его на прогулку, в ходе которой он может просто убежать. Но он этого не делает. Это говорит об исключительной горской порядочности этого, абрека, скорее всего, он был абреком, наверное, Алдатова. То есть, исходя из просто человеческой благодарности по отношению к чиновнику, который дал ему возможность, скорее всего, перед смертью погулять под открытым небом, он выбрал не жизнь, не побег, он выбрал сохранение чести.
И это говорит о том, что этот Алдатов, скорее всего, был очень честным человеком. Ну, у него был внутренний стержень, который в какой-то момент надломился, потому что вокруг творилась несправедливость. А чтобы понять масштабы той несправедливости, ну, надо элементарно ознакомиться с статьей Коста Хитагурова «Неурядицы Северного Кавказа», где он описывает ряд дел, да, с которыми можно ознакомиться и понять, вот, как легко людей признавали разбойниками, убийцами и как их казнили. Вот Алдатов – это один из тех. Абсолютно несправедливая система по отношению к горцам, она не давала шанса. И становиться разбойником – это для многих становилось единственным выходом. Надо понимать, что когда тебя прижали со всех сторон, к сожалению, у тебя не остается никакого шанса вести дальше цивилизованную жизнь. А на тот момент Российская империя не несла никакой цивилизаторской функции. Опять об этом пишет Коста. Школы буквально не открывались. В этом плане, да, у Остин было чуть лучше, благодаря обществу по сохранению православия на Северном Кавказе, но в других республиках вообще школы буквально не открывались. И вот эта история Алдатова. Зачем я ее зачитал? Я скажу так. На моем канале, YouTube-канале Райдиан, будет выходить довольно много фрагментов статей остинских публицистов. В первую очередь, конечно, Коста, Ахмеда Цаликова. Постараюсь озвучить и рассказы Гадиаты Сика. Публицистика нужна для того, чтобы мы понимали дух того времени. Чтобы хорошо осознавать тех людей, которые реально конструировали нашу нацию. В буквальном смысле без Коста остинская нация была бы другой. К сожалению, Ахмед Цаликов чуть меньше повлиял, естественно, на формирование нашей нации, но дух времени, который он передает, это вот, читая даже его роман «Брат на брата», ты буквально можешь пощупать, да, ту атмосферу, в которой жили наши предки. Не далекие предки, там, 500-600 лет назад, а вот буквально совсем недавно. Как они делали выбор, какая у них была мораль, что было источником их морали, почему они придерживались каких-то адатов, как они для себя это формулировали. Все это можно понять из публицистики и художественной литературы. Я считаю, что нам, остинам, очень важно окунуться вот в эпоху 100-150 лет назад, чтобы осознать самих себя. И поэтому цикл статей Ахмеда Цаликова о Северном Кавказе, он будет публиковаться, озвучиваться мной, публиковаться на YouTube-канале Райдиан. Оставайтесь, предлагайте другие материалы для озвучивания. Это очень важно. Моя цель не в том, чтобы озвучить все для вас, мои дорогие зрители. Моя цель для вас озвучить какие-то фрагменты, которые станут для вас нитью, которая вас привяжет и притянет к остинской литературе. Потому что, послушав рассказ Алдатова, я надеюсь, вы ознакомитесь с циклом статей «Разбойники Кавказа», да, со статьей «Разбойники Кавказа» Ахмеда Цаликова, которая включена в цикл статей «Поволжье и Северный Кавказ». Так мы встанем на путь просвещения, и, надеюсь, я поспособствую тому, чтобы как можно больше людей вышли на эту дорогу, и мы вместе с вами проделаем эту работу. Оставайтесь с нами. Всего хорошего.